Ну все, вот вовремя не вышло. Теперь сейчас не догоню. Вот. Пошли мы на прогулочку, куда начинали ходить. Потом дороги, там уже сухо, можно ходить. Вот пошли. Гена переобулся уже в более летнюю обувь. Я тоже. Так что весна, весна. Вот идем по своей любимой дорожке. Ну, я не знаю, Гена, она любимая или нет, но мне точно она любимая. Ой, очень люблю, прям. Скажи на камеру. Прям любимая-любимая, вообще кошмар. Ну, а что такая красота? Я так люблю даже спать плохо, сплю и ем плохо. Если по ней не прогуляешься, да, добавляй. Вот. Ну, не одни мы гуляем. Вообще здесь много народу гуляет, наверное, сегодня... Маленько рановато пошли. Но все равно. По обочинам-то снег. А тут вообще здорово. Вот тут это коттеджный поселок какой-то. У него тоже, наверное, название есть. Но мы не знаем. Мы еще тут не местные совсем. Много чего не знаем. Там вот впереди нас, навстречу нам идет дядька с палочками. И одни мы тут ходим с палками. Вот и он там чешет где-то. Я не могу поймать его. Дорога. Вон. И вон люди нас обогнали с собачкой. Вон там, где виднеется белая полоса. Или она даже синева. Это у нас там пруд. Вот. Сейчас мы уже скоро дойдем до конца этой дороги. Куда она нас дальше приведет, я не знаю. Но дальше мы снимем. Вот, дошли мы до конца дачного поселка. Вот она тут, дорога. Но она не совсем кончается, конечно. Еще нет, вон перелив, наверное. Куда-то туда он уходит. Но тут мы пойдем. Шумит тут. Этот же пруд, вот он. Это начало или конец пруда, я не знаю. Но тут водичка шумит. Дорога, конечно, тут это. Ну ты не ходи, я одна схожу тогда. Вот, идем посмотреть. Вода там шумит. Это ж, наверное, с пруда перекачивается. Водокачка должна быть. Тут-то, конечно, грязь. А там уже раз, можно перейти. Если бы грязи не было, можно было по той стороне куда-нибудь шибануть. Но мы туда... Не решаемся. Вот. Здесь-то грязь сильная. Ген, ты, наверное, не ходи. Постой. Сейчас я дойду и приду. Том пошел чуть ли не в летних в своих туфлях. Там-то хорошо везде. А здесь-то вот это, наверное, есть какая-то водокачка. А куда она качает ее? Вот это пруд. Вот он. Там шумит. Там овраг. Ну, будет лето, может, когда-нибудь сходим сюда. Но теперь я хоть поглядела, что и как. Успокоила свою душу. Ну вот, мы прошли эту дорогу и туда, и обратно. Ну, не совсем до конца, потому что там грязно, сильно тает еще все. Теперь вот пошли по асфальту. Я Гена говорю, вон видишь, где солнышко ночью светит? Когда ходили в феврале, она как раз нам вдоль дороги светила. А теперь он выше насколько и дальше. Значит, правда весна.